Вітаю вас, в ефірі Першого національного розмова з лідером партії Україна вперед Наталією Королевською. Наталія Юрійовна, вітаю вас. Вітаю вас. Стан справ в Україні протягом всіх 20 років незалежності викликає значний рівень критики. І я розумію, що це є елементом політичної боротьби, часто, але ну, тим не менше, з приходом нової влади рівень цієї критики практично не знижується. Власне, до якої ідеальної країни. Ваша партия хочет провести всех нас и, собственно, куда вперед Украина має двигаться? Мы для себя поставили цель построить страну возможностей, а не страну репрессий, страну, в которой каждый человек чувствовал бы себя свободно, страну, в которой люди были бы уверены, что их государство может защитить сильная Украина, страну, где люди были бы уверены в завтрашнем дне а молодежь, заканчивая, получая образование, знала бы, что найдет в себе применение и первое место работы, и действительно бы с гордостью могли бы ударить себя в грудь и сказать «Да, мы украинцы». Для нас очень важно, чтобы люди в нашей стране имели главное право, право на достойную жизнь. Вся наша команда родились и выросли и всю свою сознательную жизнь провели уже в независимой Украине. Средний возраст нашей команды 33 года, и поэтому для нас важно построить ту страну, которой бы мы все гордились. Вот наши деды, они победили в Великой Отечественной войне, вернулись и построили страну, которой они гордились. Я считаю, сейчас пришло время нашего поколения. брати на себе відповідальність. слово вашої програми, нова економіка, нова країна. В чому унікальність програми? Чим вона відрізняється від решти програм політичних сил, з якими вони успішно йдуть на вибори. Деякі перемагають, деякі програють. Експерти кажуть, що тут часто використовуються просто невиконані обіцянки. Як у вас із цим? У нас політики 20 років незалежності, приходят к людям и все обещают хорошую жизнь, только выберите нас. И ни один из них не пообещал, что будет сложно, плохо, или он будет делать как-то все наоборот. Но все программы сводились к чистому популизму. То мы для себя поставили задачу ⁇ это разработать пошаговый, детальный план план, который бы стал для всех единой дорожной картой. Наша задача – это изменить экономическую модель в Украине, дать людям возможность зарабатывать, находить достойные рабочие места и действительно быть уверенными в завтрашнем дне. Поэтому мы кардинально отличаемся тем, что понимаем. Фундамент сегодня – это наша экономика. Людям дать рабочие места, дать достойную заработную плату и дать пенсии. Мы поставили во главу угла не какие-то макропоказатели, а качество жизни человека. Минимальная зарплата 1000 евро, минимальная пенсия 500 евро. И вот для такого уровня мы и рассчитали все, что необходимо сделать сегодня в стране, чтобы в течение трех лет добиться этого результата. Партію Батьківщина, яку ви колись представляли, так само критикувала за соціальний популізм. А чому наталі юрівна люди мають повірити, що зарплата у тисячу євро і пенсія в 500 євро, і велика кількість нових робочих місць це не популізм? Знаєте, політики діляться на ніскілька категорій. Одні, які приходять до власті для того, щоб конвертувати страну свої кармани. Ми йдемо во власть. с одной целью. Это доказать себе, доказать вам, доказать нашим телезрителям, что в нашей стране можно жить по-другому и гордиться результатами своей работы. Вся наша команда, мы прошли э, путь, как говорится, сделали себя сами. То есть я в 17 лет пошла работать, я в 20 лет открыла бизнес. Когда я уходила в политику, это было уже предприятие, на котором работало около 10 тысяч человек. Я не на словах, а на деле знаю, что значит создать рабочее место в нашей стране, какие нужно пройти колоссальные преграды и препятствия для того, чтобы дать возможность нормально работать сегодня предприятиям и что нужно сделать, чтобы нормально развивалась экономика в нашей стране. Если план, то на какой термин разрахованный? Наша задача это от трех месяцев до трех лет реализовать программу. То есть это не, знаете, как часто говорят политики, вы подождите, и потом, когда мы уже будем очередной раз идти на выборы, мы вам что-нибудь покажем. А это абсолютно программа последовательных действий. Мы знаем, что нам нужно сильное и честное государство, ответственное государство. Мы видим понятные приоритеты, за счет чего можно быстро изменить существующую экономическую модель. Мы понимаем, как можно побороть коррупцию в нашей стране. Почему мы собрали команду новых лидеров, людей, которые не были во власти, не были замешаны в этих постоянных коррупционных скандалах, в предвыборных манипуляциях? Потому что считаем, что только новое поколение политиков, только новые лидеры под жестким гражданским контролем, с очень понятным планом действий не... і обіцяннями, а з програмою, з якою вони прийшли ще до виборів, людей, можуть реально змінити ситуацію в країні. До команди ми ще повернемось, цікаве дуже питання. Але тим не менш, от в план вашої партії як вкладаються ті реформи, які влада проводить уже два роки. Тобто їх треба, на вашу думку, згортати, починати нові чи якось коригувати? Я считаю, что эти опыты и эксперименты, которые два года проводят над людьми и над страной, нужно останавливать срочно. Недавно был э, отчет правительства в парламенте по итогам выполнения бюджета. Я после этого обратилась ко всем лидерам оппозиции, оппозиционных фракций в парламенте с тем, чтобы собрать срочно 150 подписей депутатов и согласно Конституции и регламента Верховной Рады поставить вопрос об отставке правительства в Верховной Раде. Потому что таких экспериментов, таких опытов люди больше не выдержат. Это недопустимое издевательство над экономикой. Поэтому мы понимаем, что сегодня нужно остановить ту репрессивную машину, которая работает в стране, прекратить то, что называется представителями власти реформами, а на самом деле экспериментами над людьми, и действительно сформировать команду новых, сильных, эффективных людей, которые смогут изменить не популизмом и лозунгами, а конкретными действиями, реализовав те возможности, которые есть, слава Богу, в стране сохранились, и так, чтобы сегодня экономическая модель работала не на богатых, работала не на крупный капитал, как это происходит, а работала на всех людей в нашей стране, на тех, кто сегодня нуждается в первую очередь в поддержке. Мы изучили все экономические модели, которые, реализовав, страны показали действительно экономические чудо за несколько лет. Мы изучили опыт Аргентины, Сингапура, Грузии, Южной Кореи, Индии, Индонезии и выбрали все самое лучшее, что у них было и все самое эффективное. И собрав команду экспертов, профессионалов, экономистов, смогли применить эти лучшие уже практики и адаптировать их для работы в Украине. Мы не хотим изобретать украинский велосипед, как это сегодня происходит под названием реформы. Мы действительно хотим запустить уже ту испробованную и показавшую результат модель, которая бы позволила быстрыми темпами, понятными абсолютно и последовательными изменить качество жизни людей, а не какие-то там манипулятивные макропоказатели. Є дуже популярний термін непопулярні реформи. Я взагалі, на вашу думку, реформи можуть бути популярними, чи все таки треба пройти через? определенный период, который вызывает недовольство спонтанная протесты в обществе. Я всю свою сознательную жизнь занимаюсь экономикой и являюсь кандидатом экономических наук. имею несколько высших образований и изучила опыт большинства стран в мире, которые прошли реформы, настоящие реформы. И могу сказать однозначно: реформы должны быть справедливыми, а не непопулярными, как у нас принято говорить. Под каждую реформу должны разработаны быть социальные амортизаторы, должен быть абсолютно понятный план действий, и для людей должна понятна цель, для чего эта реформа происходит, и инструменты, которые будут задействованы при проведении этих реформ. Нельзя проводить непопулярную реформу за счет людей во благо крупному капиталу. Вот сегодня... Именно такая модель э, работает в Украине, когда все реформы проходят только за счет того, что люди становятся беднее и уровень жизни в стране падает. А необходимо реформы, которые бы наоборот давали бы людям дополнительные возможности, открывали бы дополнительные перспективы и э, сохраняли бы действительно приоритетность защиты социально незащищенных людей, а не защиты самых богатых людей в нашей стране. Тепер з ким власне ці реформи проводити, про які ви зараз говорите? Адже один в полі не воїн пройшла партія України вперед у парламент і з ким там об'єднуватись заради цих реформ владу? Нинішню ви критикуєте з опозицією класичною, особливо не співпрацюєте з ким? Мы открыты к объединению с людьми, которые разделяют наши ценности, которые готовы поддерживать нашу программу. Мы и сегодня фундамент политической силы, основу политической силы выстраиваем не на каких-то политических деятелей, которые себя уже дискредитировали, которым людям не доверяют, а они опять хотят любой ценой, хоть тушком, хоть чучелом попасть в парламент. А мы пошли и объединяемся с гражданскими лидерами с лидерами мнений с общественными организациями я уверена для того чтобы решать проблемы людей сегодня нужно не политикам между собой объединяться а политикам нужно объединиться с людьми мы должны получить кредит доверия от людей и единая команда придя в парламент те депутаты, которые придут и по мажоритарным округам, те депутаты, которые находятся в оппозиции, действительно объединившись ради единой цели ⁇ изменить качество жизни людей в стране. У нас должна быть единая национальная идея, экономические преобразования, которые изменят... Качество життя людей в країні. і ми этого доб'ємося. Ми не будемо об'єднатися з партією регіонів, тому що все, що вони робили, это сьогодні не допустимо в Україні. Самі сказали про об'єднання з людьми із з громадянським суспільством і запропонували ви такий метод народного відбору для наповнення вашого і списку і кандидатів на мажоритарні округи. Як це працює зараз? Чи ви маєте вже сформований список? це в процессе, как все это бывает. Почему мы являемся альтернативой и нынешней власти, и власти предыдущей, потому что мы пошли абсолютно другими политическими подходами к формированию команды, к формированию программы. И считаем, наша задача это изменить качество политики. Потому что у нас 20 лет одни и те же приходят к власти, а, извините, уровень жизни у людей только падает. И поэтому мы идем к избирателю с абсолютно открытым белым листом, где говорим, да, у нас есть люди, которые уже обратились к нашей политической силе, которые считают себя достойными кандидатами. Есть те, кто сегодня проявляет такую инициативу. И мы с 20 июня в городах, в областных центрах выносим список всех, кто имеет желание с нами сотрудничать, плюс даем возможность людям вписать тех, кого бы они хотели видеть своими представителями в следующем парламенте. И только после того, как пройдет всенародное обсуждение, после того, когда каждого кандидата мы покажем людям, он презентует свою программу, мы обратимся в средства массовой информации, чтобы такое обсуждение было и в интернет, и на телеканалах. Надеемся на вашу поддержку. И только После этого, проведя всенародное обсуждение, мы окончательно, кто наберет больше всего поддержки, и будут сформированы представители как в округах, так и э, непосредственно в списке. Поэтому он у нас абсолютно открытый, и все, у кого есть амбиции, у кого есть желание, кто разделяет наши ценности, мы рады будем видеть в единой команде. Если это представители киснующие силы, скажем, бьют партии Батьковщина, вы таких людей принимаете до себя, и будет

несмотря ни на что, я это, либо это другие члены нашей команды, все пройдут через всенародное обсуждение. Все пройдут через то, чтобы люди дали им реальную оценку. И если будет доверие, если будет поддержка, тогда только эти люди войдут в список, и тогда только они уже будут реально участвовать в парламентской жизни следующего парламента 2012 -го года осенью. Наталья Де гарантія, що в парламенті ваша команда е така нова не стане пізніше захисником тих самих привілеїв, гарантій, пільг, які мають е чинні політики? Ну, це стосується зокрема і депутатського імунітету. Зараз думаю, знімати його чи не знімати. От ви на якій позиції стоїте? У нас позиція тут дуже ясна і однозначна. Ми проти депутатського імунітету. против э, того беспредела, который сегодня рождает э, yeah. это недоторканность, которую дали э, народным депутатам. Поэтому мы за то, чтобы отменить неприкосновенность народных депутатов. Мы также поддержали предложение фракции «Наша Украина» и «Батькивщина» относительно отмены неприкосновенности для президента и отмены неприкосновенности для судей, потому что считаем, что в стране вот новую политику нужно строить с того, чтобы был один закон для всех и все жили в едином формате прикосновенности. Тогда и законы будут другие, и работать они будут по-другому. А когда есть каста неприкасаемых, то, конечно, одним закон, а другим беспредел. Такого быть не может. Поэтому сегодня, вот вы сказали, чем мы застрахованы от того, что придя в парламент, наша команда будет другой, не такой, как мы сегодня видим ту политическую карту в стране. Знаете, наша команда на новая, и для нас это первые выборы. И мы все прошли свой путь, достаточно сложный путь. Каждый из нас родился в простой семье, каждый из нас делал себя сам. И мы понимаем, как это сложно, и как это тяжело. И для нас очень важно, сегодня получив кредит доверия людей, оправдать, почему мы не идем с пустыми обещаниями. Мы обещаем только то, что знаем, как сделать. Почему нас возмущает старая политика? Потому что они каждый раз берут кредит доверия у людей, и потом, придя во власть, этот кредит не отдают, и всем его прощают. Мы прошли бизнес-школу, и я знаю, если ты берешь кредит в банке, то не вернув его, ты теряешь абсолютно все. Вот для меня абсолютно такая же ситуация и в политике. Нам доверяют люди, нам люди поверили то мы обязаны этот кредит доверия вернуть. Для нас это первые выборы, и далеко не последние. Поэтому мы придем и отчитаемся, и покажем, что реально можно жить и политику строить в Украине по-другому. План перемогти, или, принаймні, сделать великий крок в борьбе с всеосяжной коррупцией в Украине, на вашу думку, это важко выполнено обещание для вас? я даже скажу больше, люди сегодня уже не верят, что в нашей стране можно побороть коррупцию. Потому что коррупция – это 100 миллиардов оборота. Это пол украинского бюджета сегодня находится в коррупционных платежах. И, конечно, за эти деньги политики убедили людей, что вот те условия, в которых мы живем, тотальная коррупция, и их изменить нельзя. Я была в Грузии, я очень много общалась с теми, кто проводил реформы в Сингапуре и во многих других странах, где коррупцию побороли. И одно из главных условий побороть коррупцию ⁇ это прийти новой командой. Людей, которые будут работать на страну, для людей, а не конвертировать свою страну в свои карманы. Поэтому у нас цели разные. И поэтому мы понимаем, что коррупция нужно бороться, как говорится, с головы. И только сформировав понятную, прозрачную систему управления, разрушив те коррупционные связи, которые в стране 20 лет нарабатывались, сформировав новые условия работы, новую судебную систему, и это можно сделать, и такой опыт и практика есть в мире, мы сможем построить. Дійстві ефективне государство і зможемо побороть корупцію. В вашій програмі пропонується не розколювати мовним питанням країну а під час розгляду законопроекту про основи державної мовної політики в Верховній Раді розколовся депутатський корпус, дійшло до бійки, всі це бачили. Партія регіонів запропонувала провести навіть референдум, щоб народ вже визначався. все таки у нас одна державна мова, і яке право там російська має на те, щоб називатися регіональною мовою. Все таки на вашу думку і на думку партії Україна вперед, яке рішення в цьому питанні не буде розкулювати країну? Ми бачили в парламенті ту кроваву драку та побоїще. Вот политики прошлого мечтают, чтобы такая же кровавая драка, такое же побоище было на улицах страны. Чтобы опять разделить Украину на синих и оранжевых. Опять разделить Украину на том, чтобы людей отвлекать от реальных проблем, от реальных вопросов, а сталкивать и выстраивать противостояние. Я считаю, что сегодня только мораторий на вопросы, которые разъединяют Украину, вопросы, которые являются для каждого человека в душе важными, но сейчас они не позволительны для того, чтобы их обсуждать, потому что это всегда будет противоречием. Мы должны понимать, что никакие политические э, сейчас провокации, что никакие такие предвыборные провокации, которые хотят политики прошлого провести в Украине, чтобы Украину поставить на путь раздора и вражды, недопустимы. Вы сегодня сказали про такие похмурые сценарии э, в развитии мовного питания. Но ну, мы все знаем, что политика – это мистецтво возможного. Вы є политиком. І що для вас у політиці є неможливим? Я маю на увазі заборонені прийоми, які Наталя Королевська не буде ніколи застосовувати? Для мене дуже важливо це тримати слово. От це з одной сторони дето комплекс, а з другої сторони це те, чему мене навчили батьки. От я родилась в шахтёрской сім'ї, дитинство своє провела не у бабушкиній на дачі, а у папи на шахті. І що таке чувство команди, чувство долга? Чувство ответственности меня научили сильные и мужественные люди, научили шахтеры, потому что когда они спускаются под землю, у них на всех одна ответственность и один шанс выжить, независимо от того, бригадир ты, либо горнорабочий. Также сегодня в нашей стране у нас на всех одна ответственность и один шанс объединившись ради единой цели выжить. Вот эта цель ⁇ это моя мечта сильная, процветающая. И самостоятельная Украина. Украина возможностей, Украина, в которой люди себя чувствуют свободно и справедливо. Поэтому для меня никогда будет недопустимо это предательство, это э, предать э, те принципы, те цели, с которыми я пришла, и предать свою команду. Поэтому для меня то воспитание, которое мне дали, те ценности, которые заложили, Сільні люди та є мої цінності по жизнью. Дякую. Це була розмова з лідером партії Україна вперед Наталією Королевською. Побачимось на все добре.